Женя, долго ехали, но наконец-то приехали к тебе. Представляешь? Здравствуйте. Добрый день. Очень рад вас видеть. Здравия желаю, Валера. Женя. Очень приятно. Это Жень. мой охотовед. Раз ты позвонил, сказал, что у тебя кроме охоты есть рыбалка. Но вот у меня Валера Я родился с удочкой. с удочкой родился. Не знаю, Ну и с как. ружьем. Да, и с ружьем. И вот он обещает нам, может, на вечер хоть одного поймать там, Ну, понимаешь? постараемся. Вот, может, приготовим там что-нибудь. Постараемся. Так, сюда, мангальная. Все, вон у нас стол. Все, пошли. Начинается пошли. сдаваться. Так, это шулюмчик у нас. Ну да, Что там? чтобы с дорожки вы жиденького покушали. Дичь? Да, дичь, конечно. Дикий кабанчик. О, а на трихинеллез проверяли? Конечно, проверенный. Отлично. Экспертиза Я есть, сам есть. ветврач, поэтому я всегда верю только себе. Это медведь, уже выцвел, правда, есть. Это наш горный. Карачаево-Черкесия. В Карачаево-Черкесии, да. Тот в Карелии. Отлично. Это обделали. Это я ЧР заказывал. Понравились? Там делают такие вещи, да? Наша А это темный, да? Да, это корейский. Карелия, да? Ага. Самый крупный трофей. Отлично. Отлично. Первый наш. Первый, да? Ну, первых и надо. Это тоже там же, да? Заказывают. Тоже в Карелии, да, заказывали. Такие вещи делают, ага. Панно типа, да? А это чей? Это тоже наш канал. Это вы хотите сказать, что я завтра на вот этого пойду или сегодня? Я думаю, сегодня даже. А это вот колбаска такая. О, вот это шулем. Отлично. То, что надо мне. Ну давай за встречу. Ну, знаете что? Давай. Она лучше идет. 100 грамм. Не определить, Давай. Ух ты. Красота. Ой, красота. Тихо. Надо ни подсака, ничего. Бараны фермерские на той стороне, Почти ничего своего нету уже. да? Да, ни кошар, ни это. Но есть у нас коровники огромные. Но мы видели мегакомплекс. Мегакомплексы видели, Да, проезжали. вот мега у нас много. Да. Валер, ты видишь бараны здесь? Ну да. Могут и волчки приходить сюда. Я думаю, запросто. Ну, Валера готовит свое фирменное блюдо. Кубанская картошка. Свое фирменное блюдо готовит Валера. А ты солил ее или нет? Не, надо будет посолить и помешать. Нельзя, она еще отравлена. Вот. Вот это настоящая картошка. Присоли чуть-чуть. Да, надо присолить. Мне еще такое блюдо есть, я поджариваю ее до полуготовности. И потом кидаю туда мясо. Что подсолить, да? Да, подсолить чуть-чуть надо, потому что... Красиво подходит, все отлично. Ай, какая картошечка, наша кубанская картошечка. Ну, уже можно доставать. Да, уже все, вот уже все, она готова, подошла уже, сейчас еще минутка. Давай, наверное, вытаскивай его. Да. Да, все готово. Хорошо. Валера, Ну ты настоящий. это вот в ресторанах такого не делают, как вот вы здесь я- делаете, да, понимаешь? я Вот это вот знаю, самый топ, понимаешь? А ты что, Это вот блюдо именно вот такое вот, натуральное, ребрышки. Ну и вот что получилось. Вот это блюдо настоящее. Вот так. Пожалуйста, уважаемые гости дорогие. О! И печет руки, ничего не надо, каких тряпочек специальных. Вот взял и принес. Подставочка, поставил. Подставочка, ты заметил, что можно Да. углей положить, Да. углей сюда положить, и она будет и она постоянно будет греться. постоянно греться, и будет этот самый. Да даже сухой
спирт положил, запалил. Да, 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 да. Вот, и удобно Поджег, и нести. это то, что надо. Ой, как хорошо. Видишь, как красиво. Ребрышки, ребрышки. Хороший кабася. Хорош, Валер, это тоже. Ребрышко у тебя. Отлично. Став. А душа радуется. Валера, я тебя, наверное, буду теперь постоянно брать в командировку. Все. Вот и пробуем. И самое главное, что, видишь, какая жичка хорошая. Это наши лимонады. Немного жестковато, но На скорую руку. Тушить надо было тогда. тушить, а на сковородке все-таки чуть-чуть жестковато. Женя, ты удивляешься или не удивляешься, но я думаю, что единственное охотобщество в крае, а может быть и в России, где председатель, охотовед и старший бухгалтер не пьют, Не не употребляю. употребляют. Как не пьем? Вот все, то грушовый, то апельсиновый, то ситро, то еще что-то. Ну, давайте И вот и выпьем. тебя приучим к этому делу, елки зеленые. Выпьем за знакомство. За знакомство, да, Жень, да. Спасибо, дорогой. Давайте, за все хорошее. Да. Очень приятно, значит, такая торжественная Приятно встреча. нормального пацана встретить, Да, вот именно. да. Пока я ходил, собирался на охоту, Валера выхватил. Это пятерочка. Да ты что? 5 Ох килограмм. ты, ну свинья свиньей, Валер, не ты, а тот, что в руках держишь. Жилка. Вот это настоящая молодец. рыбина. Так у нее головы нет, сразу Да, горб это- идет, ее сразу Да, одно сало. одно сало идет. Вот бада, да. чудесно. Женя, а что они такие у тебя такие пухленькие, Вот а? кормят. Кормится. Кормите? Красавица. А чем кормите? Пшеница, горох, зерно, Пшеница, горох. жмых. Ну смотри, какой он. Так его невозможно. И сколько за год Тяжело. вы скармливаете этот зерна? Да много, Юрий Юрьевич. Сколько? Ну так. А? На 30 гектар, допустим, сколько? Ну, на 30 где-то тонн 250 где-то так. кормим. В год, тонн 250. Да, кормим. Ну я смотрю по состоянию рыбы, что это, блядь, что свинью кормишь, что вот этого красавчика. Разовое питание. Двухразовое питание. Валер, а ты куда его понес-то? блядь? Садок. Садок, пошли. А то у меня, я думал выпускать, у меня сердце кровью уже облит. Я такой поймал, выпустил. Пускай вроде. Да не, они ж, Валер, они же не плодятся. Ну, а растут. Они же не плодятся. Они растут на Это 10, и 15, и 20 килограмм. Вот это трофейная рыба. Красивая. для нас красиво. А вот... Тань, Тань. Все, пусть. Жень, ну охота у нас представляет, мы, знаешь, переходы, на переходах просто выкинешь меня, да, где-нибудь там. Да. Вот, и я потихоньку буду наблюдать, если на переходе появится. Я не хочу на вышке. На Ну, вы с вышке подхода будете, я с да? подхода, и я подойду, да, подойду к зверю, да, и стрельну, правильно? Если будет что стрелять. С подхода. Я еще не такой старый, чтобы уже на вышке сидеть, понимаешь, и ждать, когда я только жду тогда, когда волчок ко мне придет. Ну и там уже, как говорится, кто кого. В принципе, для меня, как охотника, вот сам выстрел не важен, а вот понаблюдать за зверем, понимаешь, что вот это вот, да. Понаблюдать, да, выстрел, ну что, выстрел, что даже удачный снятый кадр, и тот мне больше удовольствия приносит, чем выстрел, потому что это вот самое главное, я считаю так. Подойти к зверю и стрельнуть, допустим, нажать на спусковой курок, каждый сможет, но не каждый, так сказать, подойдет. Луна как блюдечко. Красивая. Зверя пока нет. А вот и они. Идет свиней, идет слева по краю поля. Далеко. Да, по полю ходят. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. А вот еще один кабан. Одиночка. Стоит, пасется. Поднял голову. Сейчас попытаюсь к нему подойти.
прошел 100 метров, пока нормально. Сейчас постараюсь понад деревьями пройти. Все хорошо. Кабан стоит и пасется. Продолжаю потихоньку подходить. Кабан ведет себя естественно. Хвостиком крутит, значит все нормально. Ничто его не беспокоит. Подхожу так, что своих шагов не слышу, а по-другому нельзя. Кабан продолжает пастись. Меня еще не вычислил. Решил пройти еще метров 20 и пробовать стрелять, но кабан почему-то ушел. Скорее всего, побоялся шума от гурта свиней, которые возвращались в лесополосу, и сбежал. Хочется поделиться впечатлением вчерашней вечерней охоты. Приехали мы с егерем на переходы, стали, начали наблюдать. Ну, видим, как один большой гурт, 7 голов, зашел слева. Вот, а прямо по нашему курсу, чуть-чуть левее тоже, видим, одиночка, сикач вышел, хороший, крупный. Вот, ну, я как спортсмен, так сказать, бывший, решил попытать счастье и подойти к нему. Ну, ветер вроде был нормальный на нас, вот, но единственный недостаток — это светила луна. Вот такая вот луна светила. Я пытался понад лесополосой подойти в теневой стороне к нему. Больше часа подходил, вот, но уже подошел на 200 метров, дай, думаю, подойду еще ближе чуть-чуть, хоть метров 20 подойду и буду пробовать стрелять. Включил прицел, посмотрел, его нет. Ну, что-то помешало. То ли он наелся, убежал. Вот. А может быть, скорее всего, гурт шел оттуда, с той стороны. Возвращался назад в лесополосу. Вот. И он напугался и ушел. Вот такой тихий остров. Вокруг вода. Мангальная баня. Здесь стоянка для машин. Заезд происходит вот по этой дороге между ивушками. Единственное место заезда. И гостиница, где мы можем, так сказать, отдохнуть. Вот такой тихий остров. Мне такой прием и охота по душе. Контакты Жени оставлю в комментариях. Ну что, ребята, что лучше будет самое прекрасное утро? Вот, выпить чашечку кофе, поймать прекрасного карпа 5 килограмм и отпустить его обратно на волю. На этой прекрасной базе. Разделка рыбы. Эту свинью еще надо уметь разделать, правильно? Да. Ну, это самые вот эти толстые две запчасти с этого карпа, да? Вот этот карп, который идет на шашлык, подсказывает Женя. Да. А тут процесс идет мангальный. Все нормально. Акацию используете, да, для дров? Да. Самое лучшее. Угли держат. Мы тоже. Акация самое лучшее. А вот это наш шашлыковый набор. Ну, такая вот мангальная здесь. Большой, широкий стол. Вот. Костер, мангальная, приготовительная печь, раковина. Вот здесь даже вот обшито все. Здесь можно и зимой сидеть вот нормальным пацанам общаться. Правильно? Нет? Очень удобная вещь. Вот это вот тихий остров. Заряжаем кормушечку. Макуха. Кукурузка и
Ваниль, да, вот это, что Да. пахнет, что пахнет. Фидер для карповой рыбалки. Вот, ловим чисто на кукурузку. Вот. На одно такое зернышко. Ее Валер, ну то есть у тебя кормушка рядом, это что, для заманухи только? да. Я понял. Вот кукурузка, одна кукурузка. А на крючок цепляешь кукурузку, да? Одну единственную, тут на нее цепляется 5 килограмм надо. Можете представить? Прекрасная тут рыбалка. Вот сегодня уже на уху поймали. На жареху поймали. Сейчас просто ловим, получаем огромное удовольствие. Давай, Как бы пробуем. удачи. Ого, ты далеко забросил, Валя. Ну, глубина больше 3 метров, наверное, там, да? Да, тут глубина глубоко. Глубоко, да? Для такой рыбы должна быть соответствующая глубина, мне кажется, да? Да. Представим, сигнализатор поклевки. Да ты что? Да. У нас все. Будем кричать теперь? Или он орет? Что он орет? Быстрей ко мне, да? Или как там? Ух ты! Отлично. Отлично. И ждем. И все. И ждем очередной поклевочки. Вот здесь вот, смотри, как красиво. Что? Ну, начинает. Ты думаешь, поклевка начинается? Подошла, да, подошла. Рыбка. Какая неизвестная, но подошла. Посмотрим, как запоет, В первую значит. очередь обладывает кормушку. А И потом когда кормушку надо обладывать, она ее может натянуть, может отпустить. А потом уже, когда кормушка где-то до железки доходит, и начинает уже по кругу и хватает кукурузы. тогда засасывает кукурузку, Да, да? и засасывает кукурузку. Сейчас это и делается сейчас как Да. раз, да? Валера, бегом! Поклевка, монстр идет. Монстр, Да ты что? монстр идет. Монстр настоящий. О, красавец. Ай, молодец, Валера. Вот это ты вытащил. Нет, это обычный, 3,5 килограмма. Чё Вот ты? это 5. 5? 3,5 еще ни одного не было. Это пятерка. Вот ради интереса, бесы бы мы взять Валеру. Вот. А? Потому что вот по волкам, понимаешь, по волкам. Люди вот говорят, что стреляют 70 килограмм волков. Вот. А я начал взвешивать самый большой 45 килограмм. 42, 40, 37. Вот такие вот волки у нас. За нижнюю губу взял. Да, ну ты по-настоящему. Ох ты, Валер, вот это я понимаю. Пошли, Валер. Это ж не так просто, блядь. Валер, давай я скидок подержу, а ты его сюда. Не тащи его туда. Так тут 4, тут еще ловить и ловить, елки. Ну, мы же дома забрали. Давай. Давай, опускай. Ай, красота. Ну, видишь, эти темнее. А он сейчас потемнеет. Эти темнее. А, это от дна он зависит? да? Конечно. То есть это там, где чистая вода, он белый, да, а где вот тут вот потемнее вода. Ты смотри, елки. Вот так вот. Вот видишь, тут у них и водопой, ты видишь? Вот такое стадо бы было у нас в Тимошевске, да, Валер? Вот все волки-то собрались вокруг. Была бы работа. Я смотрю, угли отгреб в сторонку, да, как бы? Да, углей должно быть чуть-чуть вообще, потому что рыба нежная, она горит. Прозевал, сгорела. Жирная, Да, жир горит. и елки, нежная, да, да. да. И добавляем только соль и перец, больше ничего. Посолил, поперчил и на шампура. И все. И Да, она и потихоньку. и главное, чтобы мало было углей. Тонкий слой. Чтобы не сгорела рыба. Я, например, вот, кроме чая, У меня брат такой же. кроме чая, ну, если когда-никогда там прижмет яичницу. Все. Все. Брат такой же. Я должен сесть за стол, все стоит, понимаешь, поесть. Ну что тут?
Вот готова рыбка, пропекает. Ух ты, насквозь прямо, да? Да, Отлично. всё. То есть это уже все, да? Это уже готова рыба. Все, вынимаем. Сейчас ее румяним Ага, и готово. и можно кушать. Отлично. А это вдруг кто-то из-за стола не сумеет встать, мы их ложим вот сюда. Но у нас пока таких нет. Опа, смотри, как красиво. И лучком присыпать с вами. И пусть завидует нам весь мир, Валер. Не говори. Не говори вообще. Это... Вы не представляете, насколько это все вкусно, насколько идеально, насколько естественно. Это все не передать, ребята, не передать. Так что это Тихий остров надо посетить. Ну ты сказал, что это чудный остров. Вот он чудный и есть. Молодец, Валер. Все. Ты знаешь, судя по той рыбалке, что вот здесь вот какие трофеи, мне вот, честно говоря, и кабан не нужен. Я их в свое время перестрелял столько, а вот этой рыбы я вижу впервые. Да, И как Рыбалка ловится, и как это- чего. это не передать. Ох ты, есть. Специальное крепление. И натягиваешь, да, чтобы он натяг был, да? Да, Чтобы натяг, подсекался или как? Вот, для чего это натягиваешь? Чтобы он схватил и подсекся, да? Да, это ж вибрация идет. Ну хорошо, ждем, ждем. Следующий Есть? монстр. Да ладно тебе, монстр. Монстр, смотри, какой идет. Смотри. Где? Вот он идет. Вон идет. Видите? Вон. Ух ты ее, Валера. Вот это 7 килограмм. 7 килограмм. Да, это серьезно. Давай. Ниже опускай. Ох ты, ёпа-мать! О, пятерка точно, Валер. Вот это самый здоровый. Так, какой пятерка. Вот это Пошли. Ух ты, Валера, он меня свалит. Я считаю, что... Подожди, потом зарядим. Пошли, отнесем Конечно, его. потом. Подожди. Валера, да что ты, он... Нет, самый больший, действительно. Ты что ж, я не вижу. Кипит уже сколько? Вот, прохладная, не надо тряпки, не надо... Вот насколько мне нравится. А ну, ай, уха какая, Юрий Юрьевич. Это ты не передать, не передать. Ой, красавица. А навар какой, попробуем. Вот вкус рыбы. Так тут в ложке половина жира, половина юшки. Идеальный вкус. Вот попробуй. Идеальный вкус. Насколько вкусная рыба. Это о чем говорит? Чистейший водоем. И правильное кормление. Валер, Молодцы, настолько вот сейчас я правильно. попробовал ее уху. Да. И ты знаешь, что оно мне напомнило? Как это в детстве, ну тебя тоже и меня, душили рыбьим жиром, или как он там. Вот такая жирная, И представляешь? Завершение ухи. Надо же нам сейчас зеленочку будет кинуть. Да. Ой, красиво. Смотри, как получается. Вообще, ребята, это не передать. Вот запахи рыбы, вкус рыбы. И вот насколько Это приятно. такая вот у нас прелесть, елки зеленые. Рыбу вытащили, голову в основном, а все остальное подается к столу. Уха готова. Ай, красота. Ну подтягивай, Ну поддаешь, я ж как. Надо ж в ложбинку и он положить ровненько, мягко. Да, чтобы не побился. Чтоб не побился, да. На травку положу сейчас вот сюда. Вот, я... вот тут стол. Давай, подтягивай. Все. Вот стол. Аккуратненько. Это верхняя. Это плохо отцеплять. Аккуратненько, не травмируй. Ай, А-а-а! Ай, пошел. Пошел. Вот это рыбалка, ребята.
Тихий остров. Чудный остров. Вот это рыбалка. Женя, это что, ты хотел показать ножи какие-то у тебя, Да, да? это ножи хотел, ну как бы я пользуюсь только этими ножами. Это ножи Погорела Дмитрия. То есть он сам делает? Ну, когда... Да. Вот этот нож вспарывать кишки. А, я вижу, да. Вот видите? Ни Не. кишки не запоришь и зачищать. Вот Ну, раз пошел, и он как раз да, с этим Бог сам... даст, добудем, мы все это покажем. Как и что, как легко и быстро обдирать кабана. Отлично. Это вот любимый мой нож. Посмотрите, как он в руке сидит. Ух ты! Да. Ну, чувствуется, что вот это, вот мне кажется, вот такой нож и должен быть. Ну да. Не вот. надо вот эти сабли Да, делать, да, да. которые делают. Ну, Вот как он, в руке. для всех, он лежит в руке, прям самое Да. то. Да. Отлично. Вот он, подобие. Но вот этот нож нужен для того, что если не любишь его на поясе носить, вот как этот, то идешь быстро в сапог Сапог. его сунул О. и пошел. Сапог это интересный нож. Это он мне первый нож сделал. Я ему дал свой старый любимый нож. Говорю, сделай мне. И Это вот он- разделочный, чисто Да. разделочный. Не, Шкура, вот еще раз. шкуросъемочный нож. Да. Это шкуросъемка. Не, он удобненький. И он на шее вешается, его не чувствуешь. Ага. Нож этот. И И у вот каждого ножа свой чехол, видишь, Да. свой И чехол. вот он шкуросъемничек тоже. Вот этот маленький мне больше всех нравится, смотри. Ну да. Но мы еще попробуем, обдерем, и вы Да, обдерем. дадите, нормально будет. Отлично. Загоняем, если что. Хорошо. Да, этот сюда. Загоняем, да, если что. Так что вот такие Ну, вот отлично, все. ножи. Он на Причем сайте все есть, разные. На сайте есть, да. Он Причем на все сайте разные. Погорелов Дмитрий, можете забить. Вот такие ножи у Погорела Дмитрия из Грачевки Ставропольского края. Да, ну Ставрополь славится, конечно, овцеводством. Вопросов нет. Второй день охоты. Выезжаем пораньше, чем вчера, чтобы побольше успеть сделать. Приближаемся к вышке. К месту охоты одного из наших охотников и рыбаков. Правда, крыши не доделали. А вот это, ой, приехали. Хозяйство новое, всего 2 года, только начинает осваивать свою территорию. И вот построили вот такую вышку. Вот Валера будет в ней сидеть. Ну, зерно есть, кукурузу почистили, ну, кое-где там единично есть. А ну, Валера, залазь. Сейчас посмотрим, что тут тебе не нравится. Что тут тебе не... Да, елки, Валер, ты чё? Красиво все. Красиво все. Вот пенек у тебя, видишь? Вот где пенек, вот это тебе. Вот здесь перед пеньком будешь стрелять. Вот это у тебя ориентир. Единственное, что какая-то она жиденькая, шатается. Ты не видишь, нет? Ну, я на ней танцевать не буду. Танцевать не будешь, не сильно, ну, распорки нужно ставить. Как мы делали засеки, помнишь такие? Распорки ставят. Все, оставляем первого здесь. Сами едем дальше. За моим вчерашним сикачом. Ну, так же, как и у нас. Фазанчики по обочинам лазят, так и здесь. Вот еще одна вышка у них. Но это уже получше. Накрытая. Вот здесь, ну, здесь под ружье, конечно, сделали. Не под карабин, а под ружье. Кормушка рядом. Буквально какие-то 20-25 метров. Здесь уже как раз и зерно. Сейчас перезвоню тут. И фотоловушка стоит. Сейчас посмотрим, что здесь у нас. Да, тут, Блин, его надо было тут посадить 23. да, тут хорошая. Тут свиньи. Полно свиней. Ну, понятно. Здесь рабочая обстановка. Видишь, вон сколько тут кукурузка есть, все жрут, все хорошо. И выходы все вытоптано, все выпато. Конечно, эта вышка шикарная. Но комара здесь страшно сколько.
Ну, скотину держат, да? Вот, и вот они, вот отсюда, с лесополосы, они идут сюда. Вот такие переходы через канал. Вот они переходят сюда и идут на этот подсолнух. И идут на этот подсолнух. Вот на этом переходе, где-то мы будем здесь стоять, может быть, к нам и подойдут. Множество различных следов. Заломы подсолнуха. Вот здесь вот кабан и питался. Вернее, кабаны. Здесь мы их будем пытаться перехватывать. Жрут эту семечку со всех сторон. Вот так вот хряк идет, заламывает рядок, под себя пропускает, стебель падает, ну а следом идут все остальные, подбирают его. Так что семечко полное, сыпется хорошо. Ну отлично. Попробуем поработать здесь. Я думаю, сегодня должно быть поинтереснее. Вчера мы чуть-чуть опоздали. Вот, а сегодня будет все так, как надо. Ну, готовимся к охоте. Заряжаемся и готовимся. Вот они появились. Это уже второй гурт идет. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Куда же ты идешь? Тут же охотник стоит. Может тебя подстрелить. И 3 поросенка маленьких залюбит. Свинья. Нет, мы тебя стрелять не будем. Главное, слышит меня, громко втягивая воздух. Все равно идет на подсолнух. Вот упертая. Она не только слышит, но и видит меня. Стою столбом в 10 метрах от нее. Но все равно не идет, а бежит на подсолнух. Голод не тетка. Жрать-то хочется. Судя по соскам, поросята еще сосут ее. Все, свинья разобралась, фукнула, и поросята рванули обратно. И все стадо за ней. Сколько же их там? Нет. Свиней с поросятами мы не стреляем. Пусть бегут.
3 маленьких совсем. Ушли. Пусть идут. А под солнышко кушать-то хочется. Я не пойму, свиней сопровождают или волки, или шакалы. Это интересно. И звери бегают. Поцепки. Хорошие, прошлогодние. Борщевые, как у нас говорят. Далековато. Что-то их напугало. Уходит. Да, вчера я ночью забирал с вышки Валеру. Потом мы объехали угодья, часть угодий, ну, видели, слышали. Но лучше всего, наверное, пускай это расскажет нам сам Валера. Давай я начну с самого начала. Давай. Ну, привезли меня на вышку, вроде бы как бы все впечатляюще. Вот тропа, вот еще тропа, вот подкормочная площадка, расстояние 50 метров, ну, прекрасно. Вот время, смотрю, в 9 часов что-то начинает, как-то озноб идет, непонятно. Думаю, потом начинает, уже озноб начинает до костей пробирать потихоньку. Наверное. Начинаю замерзать, да. Вот, ну, конечно, охотничья смекалка какая. Я раскрываю чехол, закутаю ноги его чехлом этим. Хорошо, да, от ружья. Хорошо, Женя дал мне эту подушку под ствол, я уже ее поджег, он ее умастил. Ваня приехал в 2 часа. Я еле вылез, уже все, я околел наглухо. Это не байка, это рассказ, то, что я увидел. Охота, оказывается, только началась. Настолько показал зверя, оленя. Это ну, вот такое приятное зрелище. Стоит гурт свиней, а за ним стоит стадо оленей. Вот 16 голов оленей, рогаля, стоят, эти коровы стоят. Но это настолько впечатляющее было, это не дай бог, это надо было видеть. Свиней мы видели голов 50, наверное. Вот сколько гуртов было. Там гурт, там 12, там гурт 8, там 10. Мы вообще вот получили какое удовольствие. Он поставил меня на переходе, говорит, бросил меня, уехал. Представь. Ну вот, комар как навалился с вечера, хорошо перчатки там на комаре, все, ну, мазаться ж нельзя как бы. С вечера смотрю, один гурт вышел. 7 голов, вчерашний, позавчерашний, что мы видели. И он вышел и пошел на ту сторону. Не ко мне на подсолнух пошел, а в другую сторону, представляешь? Потом где-то через полчасика, смотрю, выходит другой гурт, уже побольше. Много поросят, много. И они так через поле, потом режут ко мне. Думаю, сейчас появится здесь. Я уже ищу. Вот она идет, первая свиноматка, а за ней поросят. И вот они идут ко мне. Я вижу соски, ну кто же ее будет стрелять? Ну я, тем более. Тем более ты, Юрий. Спортивный интерес, куда же она подойдет. Она пришла вот ко мне. Перелезла через канал, мимо меня, смотрит мне в глаза, понимаешь, в глаза смотрит. Ну, она слышит, наверное, поднюхивает, ну ветер так как бы боковой. И за меня подсолнух пошла, понимаешь? И эти следом сунулись. А потом же ветер вот так дует, прям на нее, она как хукнет. И как они как лупанули, понимаешь? У меня сам выстрел не важен. Важно Да, увидеть зверя. да, да. Вот ты увидел, получил Я удовольствие. такое удовольствие получил, Вот нескончаемое, тебе и нескончаемое, да. Вот тебе и тихий остров. Какой тихий? Да, я По вот и- телефону позвонил нашему Женя, говорю, так и так, свинья пришла. Чего не стрелял подсвинка? То говорю, там они вот такие, говорю, куда же их стрелять? Я удивился. Вот сколько там, 6 или 7, ну такие, какие уже, ну килограмм по 15, по 20, а 3 вот таких. Ну посмотрел, там другая свиноматка была. То есть 2 свиноматки соединились, вот это они водили свое стадо, понимаешь? Если хочешь добыть, добудешь. Ну я, как бы, моя задача увидеть, снять и людям показать. Каждый день, утром и вечером, происходит кормление рыбы.
Вот такие огромные кучи с кормами на берегу лежат через каждые 150-200 метров. Сыновья Жени приезжают и кормят рыбу, прямо как домашних свиней. Лопатой кидают в воду. Можете представить, что там творится? Жень, вот за мою жизнь я вот как бы хочу оставить память как бы о себе. Люди там оставляют дворцы, яхты, там то все, понимаешь? А я оставляю творчество. Вот пока у меня 3 книги. Вот. Ну и фильмы, которые останутся в наследство моим детям, людям, охотникам и все прочее. Вот это вот тебе читай. Лежи, читай, все как положено. Здесь вот вся описана вся моя жизнь. Я прочитаю эти книги, Да, да. очень рад Сейчас я только подпишу познакомиться. как положено. Посмотрел, как вы очень хорошо охотитесь, как вы подходите. Я тоже много опыта перенял от вас. Как подходить, как вы меня учили. На пятку и как колесом. Перекатывай Да, сюда, да, да, это все научил. И у меня тоже к вам подарок. Как бы мы поговорили с Погорелым Димой. Так как вы охотник, я дарю вам нож. Такой нож, это чтобы вспарывать кишки. О, Ну, надеюсь, что мы его сегодня опробуем. Труда. Копеечку, чтобы мы не обязательно, поругались. обязательно. Да, где-то было. Вот, Очень копеечка. удобный. О, Валер, представляешь, это вот под Да, брюшином да. и пошел. И кишочки все целые, быстро, хорошо. Да, да, это да. специальный нож, другими такими словами нет. Посмотрите, как удобно Да, сидит да, в руке. а. да, в руке дерево. Во-первых, это дерево. Ну ясно. Во-вторых, вот так вот одеваешь, понимаешь, на всякий случай, понимаешь? И пошел. Термосок стоит, И видишь, пошел. не пролезешь. Отлично. Все, спасибо большое. Вот Да, это вот спасибо, настоящее. спасибо. С первой начинаю. Вот это вот первое. Ну, по годам ты увидишь здесь. Вот. Мальцеву, Евгению. Сейчас едем, будем пытаться делать загонную охоту. Кабаны зашли в торкальную рощу. Попробуем сейчас гайнуть их с собаками и добыть трофея. Игоря отзвонились, есть именно утренний заход. Кабаны должны остаться в торкалке. Тихо, тихо. Собак набросили в остров. Вот где-то здесь они должны работать. Так, есть. Где-то что-то есть. Сейчас попытаюсь подойти. Хотя, блин, к зверю подойти не так просто. Фазан взлетел. Где-то здесь работает. Ого. Начинаю подходить. Кабан на ход становится и уходит. Сегодня утром отзвонились Игоря при утреннем объезде угодий. Мгм. По следам было выявлено, стадо зашло в торкальную рощу. А это называется так местность, да? Вот это? Место приняли решение на общем завтраке начать охоту именно с торкальной рощи. Вот, собачки сработали, стрелок молодец, с полем. Выстрел четкий, строго по месту. Спасибо, спасибо, спасибо. Валера, молодец, ты, я не думал, что ты так сработаешь, елки. Оказывается, ты не только рыбак, но и охотник. Такой роман, я тебя вышли. Собаки умницы выгнали, прям до меня выгнали. Как его отсюда вытащить? Тут же где-то километр тащить. Ну что поделать. Поболя, наверное. Ну давайте, думайте как. Сначала была охота, теперь будет работа. А теперь будет работа, да, это точно.
Молодцы, Будем по-любому пробовать молодцы. этот нож Димы погорело. Ну что, Пробуем тащить. Ну, давай, звони тогда, а мы сейчас будем... созвонимся Евгению, что все добыли. Начинаем вытаскивать погрузку, ловим собак Мгм. и едем На базу. на базу. На базу. Давайте, хорошо. Вот такие минуты. И радуйся, что у тебя камера, и что ты не принимаешь участие в этом мероприятии, елки-зеленые. Молодцы. Раз, два. Да, это тема. Мастерство не пропьешь. Что спиннинг кидаешь, что карабин кидаешь, все нормально. А ну пробуем. Так и хочется сказать, обратной стороной режешь, елки. Женя работает подаренным мне ножом. Приятно смотреть на это. Понял, Валера, как? Учись, может, когда-никогда придется нам где-то обдирать. Ого, сало сколько. Отлично. Работаем дальше. Вот пройдет хорошо. Вот эти ножки диафрагмы берут для исследования на трихинеллез. Стоп. И они находятся вот здесь. Видишь, как ты ее обрезал? Вот они, кусочки только остались. Вот кусочки только остались. Вот кусочки. Ну еще отсюда отрежем, чтобы я сделал. Вот в этих местах самое больше находится личинок. Если они есть. Берем стекла компрессориума и нарезаем по законодательству не менее 24 срезов. Я всегда делаю больше. Вот так вот режу. Раз, два, три. Именно резать надо вдоль мышечного волокна. И закладываю сюда. В каждом срезе я делаю не менее десятка срезов, а там по инструкции не менее 24. Но у нас в Краснодарском крае зона находится угрожаемая по трихинеллезу, поэтому надо резать не менее 96 срезов с каждой ножки. Ну, в смысле, с ножек диафрагмы. Но я режу, естественно, больше, чтобы проверить. Вот так вот я и нарезаю, расправляю их и зажимаю. У меня обычный микроскоп школьный. Уже лет 35 я с ним пользуюсь. Ну вот, и если не видно что-то, допустим, я сюда прямо фонарик ложу и начинаю проверять. Вот это поперечно-полосатая мускулатура. Вот в них находятся личинки трихинелл, если есть они. И вот так вот я проверяю каждый кусочек. Все нормально. Трихинеллеза нет. Так, мясо проверено, трихинеллеза нет, можно кушать. Я вот, например, 8 лет преподавал ветсанэкспертизу в институте. Именно и вот студентам даже вот занимался в то время. Лис, енотов стрелял там, кабанов. И вот если я найду трихинеллезного, кусочек мяса подбрасывал студентам. Вот если кто-то находил, сразу самый первый, вот первых 3 человека получали 5. То есть нужно правильно уметь нарезать мышцу тонко, хорошо вдоль мышечного волокна, распределить цвет, резкость, все навести и найти эту личинку. Если человек это сделал, он уже специалист. Если он нашел, я пришел, проверил, да, это он, 5. Вот первые 3 человека, вот так я и учил студентов. Сейчас вот, ну ничего не хочу сказать, но я вот, откровенно говоря, верю только себе. Так, это что, Валер, у нас? Вот эта свежина сделать самое. Женя сделал по новому рецепту. Так. Вот. Замариновал соль, перец.
Помните, когда вы говорили, Женя, что мне нужно взять сюда? Я говорю, Юрий Юрьевич, что добудем, то и будем есть. Да, И у правильно. нас как бы так И получилось. у нас правильно, получилось, да, и у нас получилось. всё, да, да, да. Обалденно. Все, давайте. Давай. До отдыха. Валера, Обалденно. спасибо тебе. Во-первых, с рыбалкой не подкачал. Ну и, как говорится, Попробуй мясо. управился. Блин. Уже мясо во рту тает. Ваня, тебе как? Ну, вот я не знаю. Сказали правду не говорить. Очень Свежина, только что добытая, она всегда свежая. проверенная. Она всегда свежена. Правильно, Вань, ты говоришь? Очень вкусно. Не передать, ребята. Очень вкусно. Спасибо Господу Богу, что мы кушаем, Натурально. да, натуральное, не произведенное на антибиотиках, это все. Так, сегодня третий день. Мы уже с Иваном едем. Он предоставит мне поснимать зверя. Куда он приведет, я не знаю. Но Женя сказал, что Ваня все сделает так, как надо. Посмотрим. Смотри, Юрич, какой-то зверь бежит на нас. Смотря в свою гляделку, проговорил Иван. Я включаю свою и вижу, что это куница. Мы застыли, как статую. Куница прибежала чуть ли не по ногам у Ивана и исчезла в траве. Правда, ветерок дул на нас, и услышать она нас не могла. Главное не шевелиться. Я на своих занятиях с молодыми охотниками также говорю, что в маскировке главное не шевелиться, хоть ты и стоишь на открытом месте. Вот на стене даже 3 оленя увидел. Вот рогаль справа стоит, 2 ланки. Попробовал к ним подойти, но мне это удалось всего лишь на 275 метров. Они ушли. Проехав чуть дальше, увидели стадо оленей, но подойти не удалось. Увидев нас, они сами встали на ход и убежали. Сейчас едем на Валерину вышку, заберем фотоловушку. Может быть, проверим, приходило что или не приходило, когда Валеру забрали. Специально заехали сюда. Валерин пенек. Вот она фотоловушка, только отключи ее. Всё. Вот как раз и проверим. Зерно есть, ну видишь. Был зверь. Был зверь? А, вот кабанчик, да. Ну, был зверь, вот как раз и проверим фотоловушку. Ну все, едем домой после дежурства. Что это, Валер, ты хотел мне показать? Ну что, ну, приехал-то на рыбалку, сказал, что ловить? Говорит, сколько поймаешь, все кидаешь в кидок. Не, ну ты ж принцип соблюдал, поймал, отпустил. Нет, я Или- соблюдал, поймал, выпустил, а потом спросил, говорит, покидай в скидок, сколько поймаешь, столько и будет там. Я говорю, я не самый. Вот я поймал за 3 дня. Вот это что ли Вот ты? это поймал, да, я оружие показываю директору, говорит, слушай, нифига себе, говорит, так надо вызывать, сдадим ее давай лучше, какой-то вот пользу принес базе, да. Давай. И поймал, вот Вперед. это все на 2 спиннинга, представляешь? Вот. Смотри, красавца. Ты сейчас повыпускаешь, смотри. Ну ты победил, да? Может хватит, а то выпрыгнет сейчас. Да, что ребята не подымут. Ну давайте, тарьтесь. Красота. Жень, вот сняли фотоловушку с вышки, на которой сидел Валера ночью, замерз. А, Не ну, дождался околел тут. зверя. Мы ж ночью специально приехали, говорю, поехали посмотрим, что там было. Да Был никого, зверь? наверное, нет. Он приехал ко мне в 2 часа ночи. После 2 часов ночи, ну, навряд ли, чтобы кто-то пришел. А вот и кабаны.
все-таки чувствует присутствие человека и шарахается от следов. А ну. Кабан. Во Вот сколько один, прошел? вот один. По времени во сколько он пришел? Около 5 утра, видишь? А, да, конечно. Ты уже 5 раз сдох, ёлка. Ваня приехал, меня забрал в 2 часа. Пять Точно раз- пришел, видишь? 5 раз сдох. Ну, Женя говорил, надо сидеть до утра. Да, Ну, да. Там в моей форме 4 градуса было всего-навсего. А это поедет на Кубань, да, Валя? Да, это подарок нам. Подарок на гостинцы. На гостинцы чудного острова. Ну чё хочется сказать? Кофе пьем и разбегаемся, елки. Что-то я приуныл. Прынул, да, Валер? Не Настолько, хотелось да. с вами прощаться, хотели бы еще, чтобы денек вы остались. Но я считаю, что вы впечатление получили от нашей базы, от нашего охотоводия. И очень много опыта я перенял от вас. Как подходить к кабанам, как к этим, столько опыта перенял от настоящего вот волчатника, охотника, куница, чтобы подошла, на 3 метра. Какой 3 метра? Она по ногам у Вани пробежала. Ну вот, Жень, это очень- самое главное, встреча с людьми. Я вот езжу по всей России практически, то там, то там. Ну, такой теплой встречи, таких условий, содержания, будем так говорить, вот в этом вашем... Если ты спрашиваешь, где ты будешь спать? Вот там 2 кровати. Я говорю, не, выдели мне отдельно. А что такое? У нас, говорю, Валерий Александрович чуть-чуть храпака дает. Валер, представь, твой первый номер, мой второй отдельный. Я зашел сразу одеяло теплое, что немаловажно мне дал. Вот, бросил. То есть как бы вот так. Это понимаешь, ты, вот так. Вот. Я ехал в неизвестность, откровенно говоря. Ты сказал, рыбалка, охота. Ну, рыбалка у меня Валера как бы соображает чуть-чуть. Не, Валера вообще чуть-чуть. красавчик. Это Соображает столько чуть-чуть. Видали, сколько у нас Да, много понимаешь? рыбы, Да. Она клюет и клюет. А куда Ну, это ж зачем? молодец. это же Притащили удовольствие. садок. Это ж удовольствие, да. Притащили садок. Рыбаки есть. Что будешь отпускать кидаевский док, мы его говорит, сдадим. У нас есть кому сдавать. Ну и я начал То есть говорить, тут, «Кидаевский док». ну понял ты, он нам денежек еще Валера принес, Да, Мы ну, сегодня продали. Значит, бери свою таксу с них. Но скажу буквально 2 слова, да. Значит, ну что хочется сказать, Жень, Ваня, ну, в первую очередь, конечно, огромное спасибо. Ну, соответственно, конечно, рыбалка, да, чудная, очень чудная рыбалка. Вот, значит, и охота, Ваня мне такую охоту показал. Ну, а зверя показал мне, вообще настолько я был шокирован этим зверем, олени, кабаны. Вот, значит, вернемся обязательно к вам и не раз посетим ваш тихий, чудный остров. Вот, чудный остров. Жень, Да, за спасибо чудный вам остров. Мне большое. тоже очень приятно, За чудный что вы остров. ко мне приехали, такие порядочные люди. И не пью. Никакого, Выпивают. И не выпиваю, да. никакого ущерба для нашего хозяйства абсолютно ноль. Вот Юрий Юрьевич сказал, я хочу секача, а к нему подходили свиньи и свиноматки, Это не очень, Косвенно. не жадный человек, чтобы... Да, Кого- каждый Кого-то мясо, стрелять, да, кого-то да. стрелять. Да, А бы его не кого стрельнуть. стрелять? Трехдневная охота у нас идет. А это уже нам наши товарищи приготовили сосиски. Да, я смотрю, сардельки. сосиски, То, сардельки. что и добыли вы. Вот такие вот сарделечки. Это вам То есть это с дичи все? с того кабана, что вы добыли. Ну, Валера, Спасибо. Валера, нагада что Валера себе. добыл. У нас тут все четко, все это. Все переработано. Да. Все в дело вошло, видите, как. Все. Вот такие вот сарделечки. Спасибо, спасибо. Отлично. Все это уже сделали. Уже и приморозили, Ну да. молодцы. В общем, я рад, что в моей жизни появился Тихий остров с такими нормальными пацанами. Молодцы. Самые порядочные, За вас. самые За вас. Спасибо вам большое. Почаще. Тихий остров — это чудное место. Вот именно все условия для того, чтобы я вот в следующий раз приехал, взял жену, взял внучку и с внуком вместе, может быть, даже. И пусть они потягают вот этих домашних, как говорится, карпов или свиней, как их вытаскивают. Вот это вот слои прекрасные. Семейные комнаты даже есть. То есть все как положено. Ванна, туалет, душ, все здесь есть. Спасибо, конечно, Жене, что пригласил меня. Координаты этой базы я выкину в конце фильма, потому что я не стал снимать этот быт. Моя задача показать охоту, охотничье хозяйство, дичь, наличие дичи, ее численность. Вот этого я постарался сделать, я ее показал. Всем спасибо, будем текать домой. Вот такой Тихий остров, который находится в селе Добровольное Ипатовского района Ставропольского края.